Как шмяк любит на мне спать. Пока была жара на улице, его было не найти. Он приходил только поесть. Сегодня пошел дождь. Он вымок и пришел, громоздился ко мне на колени. Обсушил один бок об мою тунику. Теперь повернулся на другой бочок. И вот он уже сухой. Спит, как видите, спит. И я не тревожу его. Я его очень люблю. Красота моя любимая. Красота моя любимая. Даже не просыпается. Нет. Только подергивает лапкой. Иногда потянется, вытянет свою лапку, когти выпустит, обнимет меня ими и продолжает дальше спать. Вот так вот.